Зима– это особенное время года, когда природа словно делает паузу, чтобы вдохнуть полной грудью и начать все заново. Все вокруг покрыто белым снегом, словно чистым листом бумаги, готовым для новых историй, новых планов и новых начинаний. Каждый шаг по хрустящему снегу оставляет след, символ того, что все, что мы делаем, имеет значение. Как зимний воздух свеж и прозрачен, так и мысли в это время года становятся яснее. Не бойтесь начать с чистого листа снежные узоры.